Обзор книги, автор и художник Валько, большая книга сказок волшебного леса. Большая книга, очень большой формат, больше чем А4. Книга в твердой обложке. Издательство Махаон. Плотная бумага, красочные иллюстрации красивые. Крупный шрифт. Вот первая история — это «По следам великана». Это книга о приключениях в волшебном лесу. Главные персонажи — это медведь и заяц. Красочные, красивые иллюстрации очень. Все хорошо прорисовано. Вторая история — это аварийная посадка. Есть также рисунки на целый разворот без текста. Лесной воришка. Сокровища острова Бусины. Пропавшая шляпа. Потерянное рождественское письмо. Содержание. Благодарю за просмотр.